без слов и рук. Она, Бля, пизда, я хочу посмотреть. ну, там, прячется, там, хуячится. Я знаю, кто там. Что там? Так, по-любому дисклеймер надо будет сказать, что не поддерживаю, что скажет этот алкаш скинхед и три лысых, блядь, трое из ларца, нахуй, сидят, блядь, с бутылочкой. Пустая бутылочка, кстати, с дырочкой, возможно. Шляпка вон валяется. Короче, поехали. Смотрим, как уложить алкаша без слов. Что На, такое, вот. да? Трибунчик. Ну ты где? Так, бежит боец. В правом углу ринга. А теперь убегай. Я тебе честно говорю. Что ты не веришь? Пошел нахуй! Батоны, конечно, охуительные, но по 29 привозят их в понедельник в 8 утра. Привозят их в понедельник в 8 часов утра. Стой здесь. Не буду. Ну что? Нет, остановись, давай, поговорим. Я больше названия ору. И что ты меня... Почему лавочка в поле стоит? Блять, хороший вопрос, чел. Тоже вот только что задался этим. Бля, вообще поле такое дикое, нихуя никого нет. Там... Почему лавочка в поле стоит? Блять, хороший вопрос, чел. Тоже вот только что задался этим. Бля, вообще поле такое дикое, нихуя никого нет. Там вон два столба справа стоит и лавочка охуительная. Все. Может быть, ее принесли, наверное. Так, пошел, куда-то уже влево его тянет. Что здесь нахуй, я тебе говорю? Че, дурной, блядь? Давай, снимай. Че? Весело тебе, да? А прикинь, сейчас, через пару минут... Бля, бессмертный такой пиздец. А? Это классно. Да, это скорее всего обновление карты в CSGO, на Мираж лавочку добавили. Вот. Нихуя не изменилось, но лавочка появилась. Маме, чё? Сейчас, еще не... Бля, у автора руки дрожат, блядь, походу, я хуй знает. Братан, ты увидишь. Сука, я жду, когда он наебнется уже. О, тихо. Стояк, а теперь... Что здесь? Зеркало опускался вниз и показывал свое очко в зеркало. Типа, ты понял? Но я проверял только, сколько там волос, блядь. Разъебашь нахуй! Ебашь! Пошел нахуй! Куда я очка от моего подъезда отъебала. Чел сама ушла, блядь. Тихо, уже один раз упал. Блядь, чел вообще не понял, он же не вернется назад, он не поймет, блядь, как он шел. Он же не нашелся потом. Поговорят слухи, что он пропал в лесу, блядь. Да, снимай, чё? Что, я иду. Все нормально. Бля, какой же охуительный стример был бы, блядь. Он идет, комментирует все. Нереально. Не скучно смотреть. Ему бы камеру от гексогена, и нормально. Убегаешь, а? Слышь? И культурный вроде бы, не матерится даже практически. Чё ты убегаешь? Давай. Снимай. Что это мне насрать? Ой, бля, он в горку поднимается, сейчас будет весело. Чё? Футболка страха нет, блядь. We are fearless, дядь, да. Ну, снимай. Кому он, блядь? Он же слева.
Подожди, сейчас встану. Вот, вот. А кто? Пошел нахуй! Постой. Древняя русская тактика ведения боя бесконтактный бой. Спасибо, Донать. Ебать, ляпнулся. Надо музыку из Липска. Всё, получил. Передумал. Чтобы в Пать жизни и поинт встретить кила. такого Бля, пиздец. Какашка, блядь, он рядом лежит, сейчас упадет нахуй в нее. Нет, нет, не упал, не упал, не упал, прошел мимо, нормально. Бля, вот почему нахуй, вот иду иногда по парку, блядь. Да, во-первых, у него осталось 5 хп, да, если он упадет, это будет последнее падение. Почему какашки белые иногда в парках валяются, блядь? Белые какашки, сука, кто ими срет, блядь? А чё ты убегаешь, ну, а? Ебать, там, наверное, он столько закладок прошел. Ну, блядь. О! Пиздец этот NPC, блядь, он его аж где заагрил, блядь, он полкарты прошел уже за ним, ебанешься, блядь. У него скрипт вообще не возвращает его назад, блядь. Когда он отагрится, блядь? Ты еще вот это? Какой моб, блядь, живучий, сука. А там сейчас, наверное, да, он отвод сделал, там, наверное, такой же сейчас на лавочке заспавнился в синей футболке, блядь, типа. Сейчас вернется назад, настакает крипы его. Эншутов настакает, блядь, вернется, зафармит нормально. Все, заебался идти. Отвод на 40-й минуте, блядь, нормально.